Здравствуйте, меня зовут Элина Ли, и я нашла какую-то бумажку и сегодня я буду петь ее. Таблица 3. Анализ целесообразности применения упрощенной системы налогообложения в рублях. Наименование показателя. Выручка от реализации. Себестоимость проданных товаров, работ. Услуги зачета заработной платы. Амортизация ОС аренда помещения, материальные расходы, расходы на бедосмотр, расходы на рекламу, расходы на сервисное на обслуживание ККМ, расходы на содержание помещения, содержание помещения, управление расходы, управленческие расходы без учета заработной платы, заработная плата и налоги по заработной плате, заработная плата, единственный социальный налог, пособия по временной нетрудоспособности, прочие расходы, расходы на оплату процентах по займу расходы на оплату услуг банка налог на имущество убытки прошлых лет суммы неучитываемые учитываемые при налогообложении прочие расходы в сумме восстановлена в ндс прибыль до налогообложения единый налог 15 процентов 6 процентов система налогообложений общее 3 миллиона шестьсот девяносто семь тысяч семьсот десять рублей 1 миллион до свидания